Чайоку. Сняли переднюю крышку цепи ГРМ. Что мы имеем? Кажется, у вас цепь максимально растянута. Вообще эти цепи ходят до 200. Ну, практика показала, они ездят и больше. Натяжитель. Натяжитель, он полностью вышел. И он не работал. Башмак. Смотрим. Да, конечно, выработка. Есть цепочка. Скорее всего, какая-то китайская. Помытие. Это тоже изношенное до предела. Да тоже меняют. Скорее всего, некачественно поставили. С невооруженным взглядом можно увидеть, что они скошены назад. Снимаем цепи распредвалов. И можно, в принципе, делать окончательный вердикт. Одна и вторая. Поехали. Раз. Есть износ. Посмотрим по наличию. Будем рекомендовать замену. Так. Муфты живые. Люфтов нету. Заказываем комплект ГРМ.